Добрый день, дорогие друзья! Сегодня я расскажу вам о том, как правильно перестроить организм при переходе на живое питание. Этот раздел будет полезен для начинающих. Далее, как и чем питаться на сыроедении, а также как избавиться от пищевых пристрастий. Но начну с того, что традиционное повседневное питание почти в любой культуре мира – это обычно что завтрак, обед и ужин. И часто порции не маленькие. Вспоминаю свой обед, к примеру, буквально 5 лет назад. Это была большая тарелка борща или супа, на второе котлета с пюре или сосиска с гречкой. Ну и далее все это запивалось компотой с ватрушкой, потом чай с шоколадкой или другими сладостями. Но это, в общем, не столь важно. Важно другое, что я потом шел подремать часик-другой. Ну а когда просыпался, был опять голоден. Я всегда удивлялся, почему я столько ем, а в итоге постоянно хочу еще больше. И самое страшное, что никто мне не мог ответить на этот вопрос. Ни врачи, ни родители. Все говорили просто: у тебя растущий организм, кушай побольше. Это же хорошо, когда аппетит есть. Но вся проблема была в усвоении продуктов. Жалко, что я это осознал уже очень поздно, только к 24 годам. К сожалению, повседневная мертвая еда усваивается очень плохо. Ну о фастфуде вообще говорить нечего, он просто пролетает мимо вашего организма. Сколько ни ешь, все равно пользы никакой не будет. И только когда я перешел на сыроедение, я понял, какое это счастье, что можно больше не зависеть от еды и наедаться простыми доступными продуктами. Я изучал много различной литературы и узнал, что пучок зелени, например, банальная петрушка, укроп, в количестве всего 100 грамм, дает больше белка, чем те же 100 грамм мяса. Потому что зелень усваивается на 99%, а мясо практически не усваивается, гниет в организме и отравляет, как вы знаете, его. Я узнал, что шпинат, брокколи, тыквенные семечки, чечевица намного опережают мясные и молочные продукты по содержанию белка, но зато содержат в разы меньше калорий. Что в амаранте, кунжуте, миндале, брюссельской капусте, в бананах, финике, в ягодах, в ежевике, черной смородине кальция столько, что никакое молоко рядом не стояло. А представьте, сколько там еще витаминов и микроэлементов. Но об этом я поговорю в отдельном видео, которое посвящу именно пользе продуктов питания. Извините, я немного отвлекся, просто для меня это очень больная тема. Сейчас речь идет о переходном периоде. Наши желудки за все годы жизни привыкают к определенному распорядку питания. Ну, это, как я уже говорил, завтрак, обед и ужин. Поэтому, перейдя на сыроедение, конечно, не нужно резко стрессировать и питаться только монопродуктами. Не надо стрессировать желудок. Это, можно сказать, уже высший пилотаж. Вы должны к этому стремиться, но постепенно, шаг за шагом. По утрам, например, вы можете делать себе различные смузи, зеленые коктейли, фруктовые салаты. На обед кушать пророщенные семена, зеленую гречку. На ужин готовить большой салат, в котором можно миксовать все, что угодно, даже несовместимые вещи. Ну, например, огурцы, помидоры, перец, водоросли вакамы, например, я добавлял, орехи, различные проростки. Это, опять же, мой личный опыт. Я делал именно так. Здесь я ничего не советую и рацион вам не составляю. Я просто говорю: ешьте все, что хотите, и помногу. Запомните это. Экспериментируйте, готовите блюда, придумывайте новые рецепты. У вас будет на это время, энергия и, в общем, у вас будет мотивация. Но, конечно, употреблять все это нужно только в сыром виде, запомните. Никаких послаблений, типа, ну кофе же можно по утрам, вдруг я не проснусь. Или вечером, ну, может быть, картошки можно иногда пожарить, это же не страшно. Или, например, некоторые девушки пишут: а можно я соль добавлю сегодня в салатик, а завтра уже откажусь от нее? Нет, ребята, так дело не пойдет. Но я вас 100% уверяю, что потом сорветесь и ничего не получится. Если перешли, то перешли. Включайте силу воли, характера. В общем, ешьте, ешьте, ешьте как можно больше. Пейте смузи, соки и тому подобное. Таким образом, вы будете, как и всегда, до этого набивать желудок, потому что он просто так привык.
у вас всегда будет чувство сытости. И поэтому для желудка стресса совсем не будет. Но набивать вы будете его уже другой, качественной пищей. Ну, примерно за 3-4 месяца ваш организм начнет перестраиваться и привыкнет к такому обильному поступлению полезных веществ. Ваш желудок постепенно будет уменьшаться, ваш мозг привыкнет жить без глюкозы, которая раньше поступала от сахара, от кока-колы, от мороженого, от магазинного шоколада. Вкусовые рецепторы очистятся, и для вас, например, помидор в чистом виде будет просто супер-мега вкусным. А манго, например, это вообще райское наслаждение. И в определенный момент вы сами поймете и заметите, что стали меньше есть. Вы уже будете наедаться просто двумя яблоками на завтрак. На обед, например, 3 бананами. Вы поймете, что проще съесть пару апельсинов, чем резать салат. А потом еще мыть посуду и так далее. То есть это лишний геморрой, извините. Ваша мотивация к готовке со временем, скорее всего, остынет. Потому что за 3-4 месяца вы уже все попробуете. И вот тут, внимание, я считаю, что начинается самый важный момент, когда можно начинать питаться именно монопродуктами. В вашем повседневном рационе должны обязательно присутствовать бананы. Но чем они богаты? Калием, фосфором. И в них содержится огромное количество энергии. Апельсины – это источник витамина С, все мы знаем. Витамины группы В, В1, В2. Также содержится фосфор, магний, натрий. Яблоки, очень важный продукт, содержат природные антибиотики, фитонциды, кто слышал. Они пагубно влияют на различные вирусы, включая даже вирусы стафилококка и гриппа. Конечно же, не могу обойти вниманием морковь. В ней присутствуют витамины группы В, также С, группа ПП, Е. И вот самый важный витамин К, каротин. Он, попадая в организм человека, превращается в витамин А. Он очень полезен, так как улучшает работу легких. В моркови множество минеральных веществ, такие как калий, магний, цинк и железо, а также натрий и йод. Также в каждом рационе каждого человека должна присутствовать любая зелень. Это что? Петрушка, укроп, шпинат, листья салата. Зелень содержит огромное количество микроэлементов и витаминов. Но я сейчас все их не буду перечислять. Но самое главное, что в ней присутствует хлорофилл. Это кровь растения. В нем содержится огромное количество солнечной энергии. И он по своему составу идентичен гемоглобину, крови человека. Он укрепляет мембраны клеток и участвует в обновлении соединительных тканей. Но честно сказать, в моей жизни были периоды, когда я питался только этим набором продуктов. Я их ел и в чистом виде, а также делал соки, смузи, миксовал. Я их постоянно варьировал. Например, сок яблоко, морковь, смузи банан, зелень яблоко и так далее. Тут уже вопрос вашего творчества. У меня не было возможности сильно разнообразить свой рацион из-за отсутствия финансов. А эти все продукты, как вы знаете, они стоят относительно недорого и доступны круглый год в любом городе, даже в вашем городе на севере и в любом магазине. И в итоге я привык так питаться. Это мой основной рацион сейчас. Но я обогащаю его еще и сезонными продуктами, это очень важно. Но летом что кушаю? Ягоды, клубнику, черешню, смородину, вот сейчас только что наелся, арбузы, дыни. Осенью у нас кабачки идут, груши, абрикосы, тыква, виноград. Ближе к зиме у нас идут гранаты, хурма, обожаю вообще, могу целыми днями питаться только этим. Переходный период от зимы к весне – это сухофрукты, инжир, финики, чернослив, изюм. Что еще? Но теперь я часто добавляю в соки и смузи семена льна, семена кунжута, семена чиа. Почти каждый день употребляю какао-бобы. Они придают энергию, тонус. Но какао-бобы я употребляю, потому что я шоколадье, и они у меня есть каждый день и в рационе всегда.
Вот, в общем, ребят, такой вот полезный и простой рацион у меня каждый день. Еще раз прошу вас, не заморачивайтесь тем, откуда вы будете брать белок или железо. Все это организм сам для вас найдет и выработает. Слушайте его. Он вам подскажет, что хочет. Но не путайте с паразитами. Они всегда хотят либо вареную пищу, либо магазинную отраву типа чипсов, газировки, фастфуда. Они от здоровой еды в вас начинают умирать, и им нужна почва и пространство для размножения. Поэтому держитесь и не поддавайтесь на провокации ваших попутчиков. Посмотрите в интернете мое видео об очистке от паразитов по методу Чингисхана. Ни одного гаденыша у вас точно не останется. Также, пользуясь случаем, пока вы меня еще смотрите, хочу поднять интересную тему. Многие подписчики спрашивают у меня, где я закупаюсь продуктами в Москве. Ну, честно сказать, мое самое любимое место – это Преображенский рынок. Ну, во-первых, я жил недалеко, почти прямо через дорогу. А во-вторых, там для себя я все нашел, что мне необходимо. Поэтому какие-то еще базы или рынки я не искал и не посещал. Ну, кроме овощебазы Хлебника, которая закрылась несколько лет назад. Поэтому давайте делиться друг с другом информацией. Подпишите внизу в комментариях, где закупаетесь именно вы. Каков ваш рацион питания. И я думаю, можно устроить интересную дискуссию на эту тему. Я очень люблю делиться опытом, а также слушать мнения других. Ну, на этом, в принципе, у меня все. Спасибо, что были со мной. Ставьте лайк. Подписывайтесь на канал и ждите новых видео. Всем пока и удачи. С вами был Иван Кузьминов.